Поставил такую щетку, очень удобно, попробовал немного внутри почистить. Нормально вроде получается. Вот сейчас покажу. Покажу, как получилось. Вот. Все блестит. Вот. Так вот. Сейчас повыдуваю пыль. Нужно полностью помыть. Там внутри он грязь. Вот так вот. Масло осталось. Куски накипи. Все остальное. Промыть каналы. Ну, в общем, полностью нужно вымывать двигатель, чтобы все было чистенько, чтобы работал долго и счастливо. Ну, вот так.
все масло не испортишь. Давай, прямо в граммах. Теперь